Все сии умерли в вере, не получив обетования, а только издали видели онное и радовались, и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему и Бог не стыдится их, называя себя их Богом, ибо Он приготовил им город. Улыбнись, надежда, как выросли березы, как быстро повзрослели. Ты вытираешь слезы, что косы побелели. Пусть уже в прошедшем, и жизни ты не рада. Не плачь, ибо ушедшим совсем грустить не надо. Оставь в воспоминаниях все горести и беды. Окончится скитание, и ты войдешь на небо. Там смерть уже не властна, нет боли и печали. Там в солнечном прекрасном начнешь ты жизнь сначала. И в радости рассветной, волнующей и новой, душою ты бессмертной забудешь все земное. Но самым ярким счастьем тебя Христос наполнит, когда святым участием утраты все восполнит. Наполнили березы, какой была ты прежде. Ты плачешь, вытри слезы и улыбнись надежде. Слово Божие говорит, а надежда не постыжает. Потому что сам Господь при возвещении, при гласе архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом и мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках. Встретим Господа. Аминь.